Татьяна Александрова, Кузька и другие. Ванька Встанька. Ванька Встанька весь день работал, валился с ног от усталости. Но, конечно, не свалился, так и уснул, стоя у гаража. Пингвин с пингвинятами как раз совершали вечернюю прогулку. Поравнялись с Ванькой Встанькой, вежливо поклонились. «Добрый вечер, дорогой друг! Как твое здоровье?» Дорогой друг и не пошевелился. Пингвин закашлял, чтобы вывести его из задумчивости. И опять поклонился. Ванька-встанька стоит столбом. И не гу-гу. Мимо пробегал Бобик. «Уважаемый Бобик, почему это Ванька-встанька не здоровается с нами?» «И да он нам не рад». «Он вам рад», — ответил Бобик. «Я вам тоже рад. И виляю хвостиком. А у него хвостика нет». И убежал. «Здоровается, не здоровается. Не все ли тебе равно?» — весело крикнула обезьянка. «Лучше побежали к матрешкам груши воровать». Но пингвину было не все равно, здоровается с ним его лучший друг или нет. А воровать он ни за что бы не согласился. Тут подошли Ляля голубая и Ляля розовая. «Ванька Встанька грубый и невоспитанный», — сказала Ляля голубая. «Он невежа», — добавила Ляля розовая. «Он грубо разговаривает с машиной, когда ее чинит», — сказала Ляля голубая. «И особенно, когда она не заводится», — сообщила Ляля розовая. «И нам он столько раз говорил: не мешайте, разве это вежливо?» — спросила Ляля голубая. «А ведь мы советовали ему, как машину чинить. А он говорит: не суйте нос не в свое дело. По-моему, он просто хулиган», — добавила Ляля розовая. А в это самое время Ваньке-встаньке снилось, будто обезьянка щекочет его всеми 20 пальцами. Он хихикнул, крикнул зычным голосом: «А ну кыш отсюда!» И открыл глаза. «Привет, пингвины! Добрый день, лялечки! А где обезьянка?» Обезьянка в один голос сообщили Ляля голубая и Ляля розовая. «Ворует груши у матрешек». «Неправда», — сказал Ванька-встанька. «А кто меня щекотал?» Умный пингвин понял, в чем дело, и перестал сердиться. Все побежали в сад к матрешкам. Обезьянка сидела у груды золотистых фруктов и ела самую большую грушу. «Я сказала матрешке: давайте я вам наворую ваших груш. Вы же сами по деревьям лазить не умеете».